Всем приветик! С вами Ники. Хотела вам сказать, пожалуйста, подписывайтесь. Так как становится меньше подписчиков, а я стараюсь. Сегодня я вам покажу, как делать анимации. У кого нет CapCut, желательно скачать, потому что вы делаете гачу. Ну а мы поехали. Заходим в CapCut. Берем любое видео. Можно даже просто черный фон. Заходим и делаем. Если у вас черный фон, можно наложить специальное наложение. Так как я не могу снимать про это, просто вам скажу. Нажимайте на видео и делаете ромбик. И после чего поворачивайте его. Надеюсь, вам понятно. Еще раз скажу. Смотрите, когда вы делаете видео, вам надо повернуть на ромбик. Сделать на ромбик. Нажаться на него, а после чего делать через этот ромбик, когда он перестанет гореть красным, еще один. И так все получится. Просто поверните, и получится анимация. Надеюсь, вам все конкретно рассказала. Всем пока-пока.